Ну, я слышу, что там люди волнуются о том, что высокий бордюр сильно. На самом деле есть четкий ДБН, если не ошибаюсь. 15 съезды, это же не об бордюрах. Нет, ну съезды, послушайте, ну еще раз говорю, есть изначально проблемные дома, которые находились ниже уровня дороги и еще до ее ремонта. Да, в итоге дорога приподнимется, но как было несколько домов, там десятков, скажем так, где есть такая вот, как называем, ложбина, да, в которой оказались эти дома и уровень дороги выше, они так и останутся. Никто же не снимал, не углублял, тоннели не делал. И технически это там сделать невозможно, мы понимаем. То, что съезды эти как раз таки, они связаны с тем, что сегодня бордюр приподнят, пока что еще высокий съезд, потому что еще не уложен еще 2 слоя, как минимум. Где-то один выравнивающий, вот этот, который сейчас постелили. После него, насколько я понимаю, будет еще выравнивающий и верхний слой, который приведет в соответствие вот эту вот высоту бордюра съезда из двора, когда вы выезжаете. То есть бордюр, есть еще ниже, где подразумевается съезд с него. Понятно, что он сейчас высокий. Люди подсыпают, я вижу, когда проезжаю мимо по этой дороге. Но когда ляжет 2 слоя, он фактически сравняется вот с этим выездом. И останется только высота бордюра, вот, боюсь ошибиться, 15-20 сантиметров, чтобы не чиркать поддоном легкового автомобиля, но вот он как бы не может быть выше. Поэтому там я уверен, что все будут ДБН соблюдены, просто сейчас, пока в процессе ремонта, это сделать невозможно. И нет смысла людям сейчас делать, понятно, они там временные подсыпки делают, я вижу, но проблема эта решится, как только будет полностью завершено укладка всех слоев. Да, еще раз говорю, по водоотведению там то, которое было предусмотрено на этой дороге, оно то и осталось. Другого варианта нет, потому что этот участок дороги, то есть дорога, и через 1,5 метра на сегодняшний день находятся дома уже, домостроения, заборы и так далее. То есть ставить туда ливневку, которая бы технически отводила там воду, ее просто технически невозможно. Либо за счет двора, дома и так далее, по тем нормам, которые существуют. Там существуют 2 ливневки, которые были еще в советское время. Вот их прочистят, уже вернее должны, одну из них, самую важную, возле 55-го дома, там прочистили уже, занимаются ее благоустройством с подрядчиком, чтобы имеется в виду, чтобы она имела вид такой, как у ливневки, заборник, ограждение и так далее. Это с проектантом уже все оговорено, с подрядчиком, поэтому эти работы будут выполнены, чтобы она именно функционировала в том понимании, как ливневка. Дальше больше, к сожалению, никаких там изменений в проекте внести не получится, как и изначально это невозможно было. Дальше при укладке тротуара с помощью лотков, уклонов вода отводиться будет. Понятно, что люди волнуются, но сегодня я еще раз хочу сказать, что то, что возможно вставить в этот промежуток, другого слова нет. Почему? Потому что действительно расстояние, вы видите, от жилого дома, буквально от забора, не то что даже от забора, от самого жилого дома до соседнего жилого дома, намного очень минимальная для такой, это вроде бы дорога и внутреннего, да, нашего, городская считается, но мы понимаем, что она фактически трассой является, да, потому что весь поток 4 крупных городов пересекает, на Киев-Должанскую трассу выходит. Поэтому полностью решить эту проблему вот так вот досконально, идеально, нужно исходить из тех возможностей, которые там есть.